На Даниловке такое. Речка такая. Люди вон шашлыки делают. Дорога в поля какая-то. Тут вон хорошие люди строят, дома какие-то прикольные. Да, тут очень симпатично. Такая речка. Много полянок вот таких, где можно просто прийти. Ну вот днем на день с покрывалами вот. И посидеть так хорошо. Вот тут никого нету. Кукушка кукукает. Тополя белые такие вот. Импровизированный такой мост через реку такой. Экстрим-экстрим. Прикольно. Могу подержать еще что-то. Ты навел. Это сейчас. А тут люди он катаются на лодках. Прикольно. Тоже речка такая симпатичная. Дети гребут. Даже такой как бы пляж песчаный, вот песок. То есть в теплое время года, наверное, даже можно посидеть здесь. Вот. Прям песок-песок. Тут еще какой-то мост. На мосту стою. Мост. Вон дети плавают. Тут пляж. Такой. Причем прикольные деревья, то есть как бы тут солнца яркого нету. Тут, наверное, прикольно будет. Дорога в лесу, как мы любим. Прям как в лесопарке. Вот, едешь себе. Вот. Тут ух, песок. Так. Песок. Не, тут совсем песок. Песок, песок. Ну, давай выгребай из песка. Вот, сейчас. Опять в песок не въехать. Нет, опять песок. Ну, ладно. Ну что, как гуляется? Хорошо. Хорошо? Ну, хорошо. Как новый конь? Отлично. Поехали-то. Росинант. Понятно. Поехали. Ну или пошли. Тут песок, наверное, еще. Поехали. Поехали, понятно. Все, уезжает. Еще один мост. Вот. Деревянный даже, хороший. Опять речка. Тут столько речек. Прикольно тут. Лабиринт. Каменный. Они за ней вызвались. Интересно, сейчас лабиринт. Пойти тут. Наверное, можно кого-то найти. Прикольно. Самое главное не переступать. Через камни. Ну, лабиринт какой-то. Прикольно. Ну вот и я в зеркале. Ого, маленький. Просто зеркало большое. За церковью какое-то болото. Большое болото. Целое поле. Болото. Выехали на Бобровку. Электроконь вырвался вперед. Борьба людей и машин продолжается. Машины побеждают. Как отдых? Отлично? Ну, отлично. Граждан, на Вдовуде все переполнено, и даже в Бобровке все переполнено, то выручает пляж в лесу на Даниловке, более-менее какой. И людей немного, вода чуть холоднее, потому что речка и проточная вода. Ну, а так-то в целом тут круто. У нас тут своя атмосфера. Это вот ехали чуть-чуть от Северной Салтовки, вот тебе, пожалуйста. Буквально дикие, дикие козы. И такие же дикие коровы. Как тебе закат напротив жуков? Нормально? Да, хорошо. Телефон не передает. Вот она,
романтика жизни на окраине города. О. Ой. Догоняем стадо. Догоняем. Ого. Бегом. Ваши дикие братья и сестры. Ой, можем на нее наехать. Ай-яй-яй. Как тебе езда по темноте? Собаки.